Здравствуйте, друзья, подписчики и гости моего канала. Сегодня показываю вам свой мини-марк. Недавно выставляла фотографию в сообщество. Случилась такая незадача. 3 цветка упали с полки. 2 из них я сразу пересадила, а у мини-марка разбился горшок. Прямо треснул. Треснул посерединке. А я вам его недавно показывала, говорила, что нет в этом горшке вообще никаких водорослей. Ссылочку на это видео я оставлю в правом верхнем углу экрана. Здесь был молоденький корешок раскукленный, он тоже сломался. И просто хочу вам показать, вытащить этот цветок из этого горшка, естественно, пересадить. Посадка будет точно такая же. Просто показать, какие корни растут в керамзите. Как они будут выглядеть, когда мы вытащим этот цветок. Причем здесь 2 мини-марка, я их и покупала так, вот вместе они были посажены в один горшок. И распутать их было корни невозможно, настолько они были переплетены. И посажен он даже, вот видно, что он у меня посажен 1 октября. Давайте достанем, посмотрим, что там с корнями. Не знаю, как, или горшок придется сейчас. О. Так, раздвигать и вынимать. Сложно, даже при том, что он разбился. Сложно вынуть оттуда эти 2 орхидеи. Видимо, так там много корней. Наверное, можно посадить даже в этот же керамзит, потому что она росла все время в этом керамзите. Вот ответ к тому, гниют ли корни в керамзите. Причем я вам в прошлом видео рассказывала, что эта орхидея у меня все время почти находится в небольшом количестве воды. Смотрите, даже внутри никаких загниваний, корней нет. И даже при том, что он был присыпан перлитом, прекрасный пучок корней. Ну а как он цветет уже метровыми цветоносами, я вам показывала. Все прекрасно. Поэтому нашелся почти такой же горшок. Только теперь я сделала 2 дырочки. И водичка будет находиться вот здесь. Ну, видимо, мини-марк очень любит пить воду. Причем, смотрите, как оплел горшок он весь. Вот как выемка была в горшке, так он весь его заплел. Так что я постараюсь его в этот горшок опустить точно так же. И если он сейчас у меня поместится, будет просто замечательно. Вся сложность только здесь заключается в том, что корней так много. Нет у меня другого горшка, нет у меня другой емкости. Поэтому буду сажать вот в такой. Корней так много, что засыпать сложно. То есть маленькими ложечками, маленькими частями придется засыпать 2 этих мини-марка. Ну, видите, какое было... Здесь видно, какое количество корней. Распутать такие корни ни тогда, ни сейчас просто невозможно. Сейчас я его постараюсь правильно там поставить. Очень бы хотелось, чтобы горшок был повыше, чтобы вот эти корни тоже поместились. Но не получится. Он так рос, пусть дорастает. Как он только закончит цвести. Длина цветоносов какая. Он закручивает эти цветоносы свои. Как он только отцветет, и если я найду по размеру такой вот побольше, повыше горшок прозрачный, я обязательно его пересажу еще раз, чтобы вот эти корни все поместились в горшок. Ну, засыпаю теперь. Причем засыпать буду тем же керамзитом. Видели, что на нем
Никаких водорослей, никакой плесени ни в корнях, ни на керамзите нет. Даже если перлит попадет на керамзите и будет там внутри, тоже в этом ничего сложного и страшного нет. 35 минут игры в камешки увенчалась успехом. Очень сложно посадить орхидею с такими корнями. Все равно, как бы я не хотела заполнить эти пустоты, понимая, что горшок совершенно сейчас не подходит этой орхидее, но все-таки я его посадила. Видите, корни как видно хорошо. Но здесь пустоты. Как только будет первая возможность купить подходящий для нее горшок, я обязательно куплю, и как только отцветет, я пересажу. Но цель этого видео была не в посадке орхидеи, а именно показать, какие же корни растут в керамзите. Я надеюсь, что мне это удалось. Так что, друзья, до новых встреч!